вам от него стучит. А вам от него стучит какая-то новость, какие-то традиционные отношения. То есть он может вас чему-то научить. Научить быть мудрости какой-то. Научить быть в одиночестве. Он может вас научить совершить переезд. Возможно, это уже произошло вот на новое место жительства. Что вам от него гремит? А гремит вот такое действие какое-то, возможно, даже сексуальное. То есть, с одной стороны, вам очень хочется увидеться с этим человеком, а с другой стороны, вы отсекаете все мысли даже об этом. Дверь открывает, а это, видите, ситуация судьбоносная. То есть по страшному суду, вот страшный суд открывает двери. То есть каждый получит по заслугам. И вот какая-то встреча, праздник, совместное проведение времени. Ну, может быть, даже и конфликтная ситуация после того или во время этого застолья. На порог вступает. Ну, вы будете обороняться. Вы будете обороняться, и, скорее всего, вам предстоит поездка. И вы будете пребывать в каком-то, ну, измененном состоянии, скажем так, измененное состояние сознания, какие-то иллюзии. А на порог вступает любовь, партнерские отношения. Вы можете найти свою пару и даже вот узаконенные отношения, подписание бумаг по справедливости. Так, что побеспокоит? Побеспокоить может какой-то молодой человек. И побеспокоить может разочарование в какой-то родственнице. То есть вы можете разочароваться в любви какой-то родственницы. А что же вас успокоит? А успокоит вот появление любимого человека и предложение о свидании. И вы будете стоять перед выбором разрушения прошлого и создания нового своими руками. Действительно, то есть прошлое уходит, и вы самостоятельно планируете будущее.